Привет, ребят, из Стамбула. Как ваши дела? Как настроение? Как погодка? Чем занимаетесь? Мы тут заказали. Сейчас я вам покажу. Дынчик уже дали карточку на работе на 700 лир для еды карту. Он думал, что закажет на свою карту, возле двери оплатит этой картой. Но пришел, принесли еду. И мальчик, который принес еду, сказал: нет, мы это не принимаем. Не понимаю, там денег нет. А, денег нету? А как, карту дали, а денег и не положили? Нет, там не видно денег. Я не знаю. А, мальчик говорит: видите, оказывается, можно было, только, говорит, там на этой карточке денег нету. Не видно, говорит, денег. Видите? Хоть теперь Айдынчик будет знать, что там денег нету. А до бы пришел бы. Ну, в принципе, у него уже есть свои денежки, конечно. В общем, мы заказали, что входит. Это из одной фирмы, да, все. Входит дурум, салат. Это куриный дурум. Adana? Adana? Тачку не оставишь? Я себе заказал Adana dürüm. Oktay istiyorsa Oktay kendi yesin. А еще что заказал? Lahmacun. Показать можно? Конечно. Лахмаджун, девочки. Кто знает, что это такое? Лахмаджун заказал. А сколько здесь штук? 8. 8. И сколько это стоит? Лахмаджун один почем? 9 или 8. А один вот этот лахмаджун? Один lahmacun да 8. 8 лир стоит один лахмаджун. Обалдеть. Это везде так. Смотрите, вот такой вот один лахмаджун с фаршем. Вот этот вот. Вот этот вот один стоит 8 или 9, он говорит. Ну, цены по Стамбулу такая вот. Средняя цена будет такая. Там плюс-минус. Особо разницы не будет. И вот 3 этого дурума с куриным, да? С курицей. Нет, мясо это. Какая курица? А, это тоже мясо говяжье? Конечно, это А что дана, еще? дана и кузу, это кузу ял. Говяжий фарш или кусочки? Фарш. Говяжий Ну, фарш. фарш как? У них это зыр есть, они вот так, такой же ножик. Рубленый фарш. Ножик они вот так делают, и потом... Рубят ножом. Рубленый фарш говяжий из говяжьего мяса. И добавляют Куйрук я. бараний жир добавляют. С курдюка. Вот Девочки. это и Адана получается. Вот это получается Адана, он говорит. Видите, лимончик это сбрызгивает. Там еще, видать, помидорчик есть, да? Салатные листья, помидорчик, может, огурчик, лучок, может быть, даже есть. В общем, Лук, я что-то. сказать, не ставили. Он сказал специально, чтобы лук не ставил. И вот салат. Ну, салат дают к лахмаджуну, девочки. А дана дурум дают вот это уже, готовый. А вот это одна порция, получается. 3 штуки. Полторы. Значит, одна порция, 2 вот таких, да? И сколько это стоит? 24, по-моему, одна порция. 2 вот таких штучки. Полторы. Вот 2 вот таких дурума. Это одна порция, 24 лиры. Все, девочки, подорожало. А я хамси хочу, но хамси нету. Они сегодня не работают, я посмотрел. Вот, и еще и сегодня не работает. У нас здесь в соседней Махале. В общем, вот такие вот дела. Еще же это. Это как бонус дали. Это к чему дали? К дуруму, скорее всего. Acılı ezme ya. Да, это к дуруму дали. Aç lahmacun, aç dürüm. Да. Ну, это что? Soğan, biber, помидор. Салат протертый. Помидоры. Майонез. Да, помидоры, горький перец, петрушка, лук. Что же, скорее всего, зырла yapmıştır onunla. Этим, говорит, Ножиком. рубили ножиком, скорее всего. Не протирали, а ножиком рубили. Все, приятного аппетита. И, естественно, вот эти дают. Здесь зубочистка, соль, мокрая салфетка, сухая салфетка и вилка. Ножика даже нету. Мы когда хамси заказывали, я вам показывала, там ножик еще. Все то же самое, только с ножиком было. Хамси, когда мы заказывали. Все, девочки,
Все, мальчиш поел, ничего не наелся, скорее всего. Может, ты себе зачем здесь сам? Ой, айран же я сказала, сделаю и не сделала. Сейчас я принесу. Не, я еще один лохматин съем, все. Ну, я принесу сейчас этот айран. Вот, девочки, все, что нужно, я себе добавила. Вот стандартная тарелка, видите? Вот моя рука. Айран себе сделала. Вот так вот салаты бросаешь, вот так заворачиваешь и кушаешь. Все, девочки. Чтобы сделать вот такую лепешку, дома, конечно, можно сделать. Но дома будет другой вкус, девочки. Как мой муж говорит, когда платишь, всегда вкуснее. Я хотела попробовать вот этот вот соус. Что это за соус? Горький, наверное. Ну-ка. Вкусный. Да, я дома сама могу такой сделать. Это несложно. Вкусно. Ой, горько. Приятного аппетита, девочки, мальчики. Я попробовала, девочки, знаете, очень сильно отдает бараний жир. Курдюк же это. Ну и среднеазиатскому человеку понятно, с какого места взят этот бараний жир. Курдюк. С 5 точки. Пахнет бараном. Сильно. Прям очень сильно. Но мясо говядина. В общей сложности все это 150 лир. Потому что говядина дорогая, как вы знаете, в Турции. Все, девочки, мальчики, приятного аппетита. Мокрую салфетку открыла. Афетолсу написано. Приятного аппетита. Бывает вкуснее, салфетки пахнут мокрые. Какой-то парфюм какой-то. Не лимонный запах, как обычно, колония. Это колония Мендель называется. Типа жасмина какой-то такой цветочный запах. Не лимонный. Не традиционно лимонный. Жасмин. Или сирень, может быть. Не знаю, что-то такое. И такая плотная. Плотная, видите? Как бинтик. Вот наподобие бинтика, девочки. Похож на бинтик. Но маловато. Колония маловато здесь. Жидкости маловато на самом вот этом бинтике. Бывает, прямо откроешь, аж течет. Может быть, высохло. Они же высыхают. Высыхают. Ну, много нам дали. 1, 2, 3, 4, 5. 5 упаковок дали. Вот этих. Все. В такой ситуации моя бы бабушка сказала: вкусно, но на базаре все дорого. Один спрашивает: вкусно? Говорит. Я говорю: вкусно. Вкусно, что не вкусно? Я, девочки, знаете, что решила? Я сейчас по пакетикам попасую. Вот здесь же зубочистки есть. Ну, зубочистками можно пользоваться. Я их положу туда, где у меня все зубочистки. Потом солька, да? Иногда я открываю, высыпаю в солешницу. Но это не буду высыпать. Наверное, в пакетик вот сюда сложу. Вот здесь у меня вилочек много одноразовых. Иногда вот земельку подкопать в цветочках я пользуюсь вилочками. Ну, на все случаи жизни вилочки можно эти использовать. В общем, пофасую вот так. Ножики отдельно, вилочки отдельно. И положу в шкафчик, пусть лежит. А вот эти салфеточки, мокрые салфеточки на стол положу. Вот здесь, видите, здесь вот такая штучка. Скрепка. Салфеточки я вот сюда мокрые положу, а сухие туда положу. В общем,
Пофасую сейчас, девочки. И в шкафчике туда положу. Вилочки, ножички. Я цветочки, земельку рыхлю в цветочках. Может быть, кто-то скажет, вот это, Плюшкин. Я Плюшкин, девочки. Я Плюшкин. Я вам уже как-то рассказывала, мы в Ташкенте жили. Мне муж балкон застеклил и на кухне сделал огромную кладовку на балконе. Огромная, туда глубокая, туда можно это... Людей можно было штабелями укладывать. Очень глубоко кладовка была, и полок было много. Я туда банки собирала. Я же советский человек. Банки, девочки, стеклянные банки. Вы что? Я собирала. Муж ходил в Демир, купит, например, банку там перца вот этого красного, да? Gözlemiş бибер. На костре, на мангале красный перец, толстые стенки пожарят и потом каким-нибудь этим рассольчиком зальют и банку закроют. Закатывают. Не такое. В Турции нету таких крышек и банок нету таких, которые мы в советское время закатывали, да? Закруток таких не найдете в Турции. Закручивающие баночки. И вот он пойдет, а это для меня диво дивная банка с закручивающей крышечкой. Мы-то привыкли катать аппаратом своим. А тут, ой, я, девочки, столько банок насобирала. Я даже количество потеряла. Счет потеряла, сколько там у меня банок было. Все, девочки, я собрала. Вот ножички у меня. Вилочки. Солька. Солька, не знаю, мы на пикник не ходим. Ну, а вдруг? Солька же, она же не испортится вот так вот лежит. А вдруг? Это вот мешки, конечно, я выброшу. Сейчас уж я не до такой степени Плюшкин. Это раньше я была. И вот я насобирала этих банок. Потом, эти мокрые салфетки вот здесь на столе лежат. То я, то мальчишки руки подтираем. Колония у меня вот здесь всегда стоит. И сухие салфетки в салфетнице всегда лежат. И, значит, я насобирала этих банок с крышечками. Крышечки в шкафчик положила, баночки туда складировала. Они в основном 750-граммовые банки. Думаю, ну, огурцы не посолишь, надо маленькие какие-то огурчики. Помидоры тоже надо маленькие какие-то помидорчики. Думаю, варенье буду закрывать. Полную полку, там чуть ли не 2, не 3 полки этих банок набрала. Потом пакеты. Это же супермаркет. Пакеты пластиковые тоже складировала, девочки, туда. Мешок в мешок, мешок в мешок. В общем, складировала. Мусор не для мусора. А там что-нибудь завернуть, там, когда какие-то, допустим, гости пришли, все равно же с гостями что-то даешь тоже. Допустим, кому-то салат понравился, салат там в баночку завернешь, в мешочек положишь. Или там по соседям. Ну, в общем, и мешочек, и баночки пригодятся. Я с этим, я ж Плюшкин, с этим. Значит, потом туда наскладировала, а у меня огромная бабуля мне, наследство, приданное мне бабуля. Огромный алюминиевый тазик она мне дала. Остался у меня от бабули варенье варить. Алюминиевый еще, советских времен. Этому тазику уж при царе Горохе, наверное, этот тазик. И, значит, алюминиевый. Варенье варила бабуля все время. И вот мне достался. И, значит, в этот тазик банки тоже наскладировала. А потом я делала закатки. Закатки. Я же советский человек, я все делаю. Варенье. А есть некому, девочки. А есть некому. Уже же вроде как-то балованная стала.
это не хочу, да то не буду. Уже и варенье не хочется, уже и варенье невкусное, и мед не сладкий, и масло не масляное. Уже все, девочки. Душа в рай понеслась, как говорится. И значит, и у меня вся эта кладовка забита вот этими банками, ну, всякой шарабара. И муж дорвался до этой кладовки как-то, открыл. А ее так особо открывать не надо было. Там узкий был балкон, и дверь не открывалась, не закрывалась. Он ее с петель снял, поставил там, когда надо, вот так подвинешь, когда не надо, прикроешь. Короче, дверь большая, не для узкий балкон, а дверь огромная получилась. В общем, не продуманная дверь была. Значит, он дорвался до этой моей кладовочки. А я же еще, знаете, что собирала? Пластиковые коробочки. Вот, допустим, он пироженка принесет в супермаркет в этих пластиковых коробочках. Какой-нибудь тортик, да, какую-нибудь там выпечку. А мне жалко выбросить. Я все туда, в кладовочку. Ну вы что, я же хозяйственная бабенка. И, в общем, он дорвался. А там же уже тяжело пылюку-то вытирать. Там уже столько пыли скопилось. Это же надо все вытащить. Каждую эту коробочку протереть. А у меня тут детишки маленькие. Мне не до коробочек. Я их туда бросаю. А там, уже там. В общем, он дорвался до этой кладовочки. Все выбросил. И коробки, и банки, и пакеты, и... Ну ладно, пакеты, коробки я согласна. А банки, говорю, зачем? Банки. Он говорит, мы постоянно ходим, приносим эти банки, еще насобираешь. Зачем? Говорит, ну оставь там 5-10 штук. Ну чё ж ты забила все? Хлам-то этот зачем? Я говорю, какой хлам? Ты что, говорю? Это добро. Добро на помойку выбросил. Ой, я ругалась. Я говорю, я ж твои там шурупчики, болтики, гаечки не лазю, ты что тут у меня залез? Иди, говорю. В общем, он выбросил. Я не смогла его остановить, он все на мусорку отнес. А, по-моему, Уктайчик еще был маленький, только родился. А у меня же нога, шишка там на ноге. В общем, он это порядок мне решил. Помощник помогал он мне по хозяйству. Ну, я ему обвинила в том, что он мне не помогает. Вот он пошел помогать. Порядки наводил. Выбросил все. Но я потом опять насобирала. Но я уже коробки, мешки не стала так, до такой степени собирать. Нет. Собирала, но не до такой степени. Как бы в душе, внутри себя, в душе, я ему была благодарна, что он мне такой порядок навел. Потому что когда бы я еще такой порядок навела? У меня тут шишка на ноге, нога болит, ребенок маленький. Я постоянно полежать бы, нога болит. А тут это он со своим порядком, я была ему благодарна. Ну, ворчала. Ну, у меня же, я же им рассказывала, я же злюка была в то время. Ворчала. Но мне не понравилось, что он без моего спроса. Я же говорю, не лазю в твоем барахле. Я же у тебя все спрашиваю, а ты как бы без моего спроса. Он говорит, да бордель развела. Ты чё, говорит, это на мусорку надо все. Это же, говорит, помойка. Это все надо выбросить. А мне жалко. Я говорю, ты что, я ж Плюшкин. Ну, он не знает, конечно, кто такой Плюшкин. Я говорю, я собирательством занимаюсь. И, в общем, выбросил все. Я обиделась, а сама радостная, что это порядок навел. Вот характер, девочки. У вас не так? Вот характер. В общем, вот такие дела, девочки. Я Плюшкин собирала. И баночки складировала, и коробочки, и крышечки. Сейчас складирую баночки, потому что там всякого размера, там по 2, по 3 собираю. До такой степени нет, потому что поняла это, что смысла нету. Не нужно. В любое время все равно же мы покупаем в баночках. И уже банки выбрасываю. Даже не мою. Вот съели, допустим, варенье съели. Знаю, что мне эта банка не нужна, потому что еще пойду куплю варенье в такой же банке. Еще будет. И у меня уже есть на запас. Там 2-3 банки стоит. А что в этих банках? Горчичку, например. Муж делает горчичку, я делаю горчичку. Или там что-то перелить.
какой-то соус. Сама же соусы тоже делаю что-нибудь. Это. Или цветочек поставить на стол. Маленькие уже цветочки у меня вот были, наклоняются. Львиный Зевс, лилия. Тоже в баночку сюда вот на стол пусть стоит. Ну, в общем, приправки я люблю складывать. Всякие перцы вот в красивые баночки. А что эти красивые баночки, девочки? Эту банку попользовалась перцем, попользовался 2-3 раза, там сыпанула, смотришь, крышка грязная. Все равно же скручивается, образуется там слой грязный, ржавчина может даже. Пересыпала в другую банку, эту выбросила. А красивые баночки тоже есть. Ну, больно они непрактичные, эти красивые баночки. То крышка разобьется, и потом банка некуда, без крышки не используешь. То, в общем, непрактичные эти красивые баночки. То крышка израсходуется, много пользуются, крышку приходится выбрасывать, баночка красивая, сплошечка вот эта остается. Ну, вот она стоит. Ну, такого барахла, я же говорю, я Плюшкин. Мне жалко что-то выбросить. И я еще консервативный человек. Мне вот это моя, не знаю, черта такая. Может, где-то она и пригодится, где-то хорошо. Иногда муж говорит, а у нас есть вот такая? Я говорю, есть. Есть. Но он тоже Плюшкин в своем. Болтики, гаечки, шурупчики. Он тоже собиратель. Отверточки, фонарики. Что он еще собирает? Батарейки. О, это прям болезнь у него. Батарейки, фонарики. Это прям болезнь у него. И все домой. Хорошая хозяйка все домой тащит. Вот так и это. Так и мы с ним. Ну, это, видать, с детства идет, девочки. С детства. Я вот до сих пор, например, вот заколочки, какие-нибудь заколочки красивые, брошечки красивые. А вот не ношу же ни заколочки, ни ободочки, ни брошечки не ношу. Но сейчас нет, не сейчас. А вот когда приехали в Турцию только, тут вот эти пойдешь, чего только глаз разбегаются, а у меня в детстве не было этого. Это же комплексы из детства все идут. У меня не было в детстве, и мне так хотелось, и я даже в детстве думала, вот я вырасту, будут у меня свои деньги, я пойду себе и куплю и заколки, и брошки. И вот я сережки всякие, бижутерия дешевая. А потом думаю, я же уже как бы женщина, не девочка чай. Уже хватит. И эти бижутерия дешевые, они лежат, их не носишь, они чернеют. Есть такие, которые не чернеют. Даже после колонии оно не чернеет. Хороший, видать, какой-то металл там. А есть такие чуть-чуть и сразу чернеет. Даже окисляется от пота. Руки же все равно потеют. Плохой какой-то. Бижутерия дешевая. А потом думаю, не, надо на золото переходить. В общем, на злато-серебро перешла потом. Перешла на злато-серебро. Но не выбросила эту дешевую бижутерию. Лежит, жалко. Руки все не доходят. В общем, я Плюшкин, девочки. Вы не Плюшкин? Пишите в комментариях. Ну, вот это все комплексы из детства идут, девочки. Обувь я люблю, знаете. Хотя мне, вы же сами знаете, не каждая обувь мне. Когда можно было покупать, карман не позволял. А сейчас вроде как, ну, тоже особо карман не позволяет, но, как бы есть такая возможность, да, купить красивую какую-нибудь. Да, уже здоровье не то. Это как анекдот, знаете. Анекдот, тост. Давайте, говорит, выпьем за здоровье. Один говорит, не, давайте выпьем. Давайте, говорит, выпьем за удачу. За удачу, говорит, давайте выпьем. Нет, говорит, давайте выпьем за здоровье. А то, говорит, у меня удача лежала рядом со мной, а здоровья, говорит, не хватило. Вот так и у меня, девочки. Удача в кармане, а здоровье йог. Ну, ничего. Мы когда с мужем... Ой, девочки, у меня нога когда болела, я на каблуках, вот на таких шпильках. Муж говорит, что ты страдаешь?
Чего ты, говорит, страдаешь? Пошли на свадьбу, а у меня шпильки. Ну, правда, такой хороший устойчивый каблук, но шпилька. Туфли вытянутые такие. Ой, шикарные, классические. Я их урвала по дешевке. Ну, видно, что кожа дорогая такой. Мы в Ташкенте жили на ипподроме. Еще ипподром там был. Ну, сейчас он тоже есть. Но ипподром не в том смысле, это бывший ипподром. Там скачки были. Но его перебазировали в базар. Ну, кто в Ташкенте живет, тот знает. И, значит, на базаре пошла, я купила. Нас пригласили на свадьбу. Турок женился на русскоговорящей женщине в Ташкенте. И, значит, нас пригласили. Думаю, надо же шикарно выглядеть, надо вечернее платье. Пошла. А выбором не очень. Купила турецкое платье. Кто-то там из Турции привозит. И вот стоит, продает. Я купила. Купила где-то за $100. Прямо в долларах я купила, девочки. Вечернее платье. Оно в пайетках все, синее. У меня есть фотография, девочки. Я вот на этой свадьбе. В альбоме в фотографиях. Где-то за 19 или за 20 год я эту фотографию показала с этой свадьбы. И, значит, у меня длинный хвост, вот это платье с накидушкой. Накидка такая красивая, прозрачная. Красивое было платье. Ну, я такая еще стройная, молодая. И вот эти туфли на шпильке, устойчивый каблук. Ну, у меня 1,70 м в то время было-то. А еще вот этот каблук. Муж мне вот настолько был ниже. Ниже был муж меня вот настолько. Так-то он меня вот настолько выше, а это я на каблуке стала, он меня настолько ниже стал. Ну, красиво. Очень было красиво. Мы там... После невесты самая красивая была я, девочки. Вот хотите верьте, хотите нет. Очень. И там были операторы, снимали их. И вот я все прошу, говорю, спроси вот у этого турка-то. Еще были эти на диск, не на диск, а на эти вот такие вот кассеты были для видеомагнитофона, кассеты. Я говорю, ты ему попроси. Он говорит, у него единственный экземпляр. Я говорю, ты у него попроси, мы перепишем и отдадим. Он говорит, даже у него семейный архив, может, там у него что-то еще. Ну, пусть он нам... Сейчас же есть возможности, можно сделать, тебе на диск перепишут. И все. Пусть он именно вот эту съемку, когда мы с мужем моим танцевали на этой свадьбе, нас оператор один с одной стороны, другой с другой стороны. Прям снимал. Откуда я это знаю? Ко мне приходила Лола, я учила турецкий язык, учительницу себе турецкого языка нашла, это узбечку, женщину, Лола ее зовут, в Ташкенте живет, и это, она приходила ко мне, и я помогла, вот Лола ходила на эту свадьбу, была переводчиком, в качестве переводчика, ей, ну, за денежку она заработала. Ну, многим она тогда в то время помогла. Я ее нашла, пошла в центр, познакомилась с ней там, сказала, ко мне домой, мне муж ревнивый, короче, ко мне домой, говорю, приходите на уроки, мне преподавайте мне турецкий язык. Ну, она немножко ко мне походила, девочки. Потом я поняла, что мне это не надо. Ну, результат ноль. Результата ноль. То, что она мне дает, я это уже, во-первых, знаю, а во-вторых, у нее нету преподавательского вот этого. Она не преподаватель, она самоучка тоже сама. Вот что она знала, она преподавала. А то, что она знала, я это уже умела. Но она грамматику со мной подтянула. Я с ней подтянула грамматику. Так-то я на все тоже по самоучка, по книжкам все изучала. Она буквально ко мне там 2-3 месяца походила, мы ей заплатили. То ли 10, не, $15. $15 это было. 15 долларов за урок или за месяц, не знаю, короче, девочки, не помню. И вот я познакомила тогда ее со многими русскоговорящими женами, которые планируют выйти замуж. И турки, она как переводчик ходила в эти семьи и, ну, помогла, в общем. И она придет ко мне, в общем, мы с ней сплетничали, так, между собой, что это.
Ну, не знаю, в общем, мы с ней сплетничали, девочки, честно. Некрасиво, но честно. И она рассказывала, в общем, всякие эти изъяны, говорит, там некрасиво было, а там, говорит, ей не понравилось. Там. Ну, она как-то как с подружкой. Мы потом с ней общались, она приглашала нас, у нее сынишка маленький в детский сад ходил на праздник, то ли на Новый год, то ли на какой-то, то ли на 8 марта какой-то праздник она нас приглашала в детский сад, и мы приходили, ну, ей было приятно. Мы так общались, и потом она приходила, она в офисе в турецком работала, вот помните, я историю с Икылдым-то рассказывала, вот это она мне рассказала. Ну, я тоже видела эту девушку, которая конфуз вышел в турецкой фирме. Я эту девушку тоже видела, на свадьбу ее позвали, и там у нее там с одним турком получилось, но потом что-то разладилось. В общем, интересно, девочки, было в Ташкенте, я когда жила. Не часто мы встречались, но встречались. Как-то. Когда скучно, встречались, в общем, созванивались, встречались, а так особо времени тоже не было на встречу. И что хотела сказать? В общем, ходила я на свадьбу в этих туфлях, и она мне сказала, что, говорит, я видела, как вы танцевали со своим мужем на свадьбе, вот там буквально, ну сколько, 2, 3, 5 минут танец вот этот был, когда только вас снимали, только вас, говорит, даже жениха невесты не снимали, только вас, очень, говорит, красиво, очень. И говорит, вроде, я говорю, так мы ничего так особенно, что, ни он не умеет танцевать, ни я, просто покрутились, покружились. Ну, говорит, очень эффектная пара вы были. И вот этот танец, говорит, я вот это узнала и говорю мужу-то своему, говорю, там, говорят, танец был у нас шикарный. Я говорю, давай посмотрим, пусть он даст нам. И он не дает нам до сих пор. А сейчас этот человек потерял себя, и он развелся с этой. Муж в Ташкент, когда приезжал первый раз, не в этот раз, а перед этим приезжал, он встретил эту женщину, она его узнала, мужа. Она тоже очень сильно изменилась, он мне выслал фотографию, вместе они на улице. Муж сидел в кафе, и мальчик подошел, ну, и по имени типа Аби, говорит, он говорит, а ты кто? По-турецки говорит, а ты, говорит, кто? А я вот того-то сын. Он говорит, да, о, говорит, какой ты большой. Типа туда-сюда. И мама как раз его подошла, тоже говорит, говорит, а где ваш этот Бейта? Она говорит, а все, мы, говорит, расстались. Ну, он помогает, по мере возможности помогает. Ну, в общем, это. Ладно, и я говорю, ну сейчас-то тем более не возьмешь. Когда, говорю, была возможность, он не давал. А сейчас-то уже не возьмешь. Очень, я вот всегда об этом говорю. Вот, говорю, посмотреть бы на этот наш танец. Это какая память. Я вот фотографию смотрю, думаю, вот какая я красотка была. Девочки, вот если не забуду, в эту фотографию помещу. Если не забуду. Красотка такая была, прям, о, девочки, ну у меня уже нога болела, характер такой строптивый я была, из-за ноги. Ну, может быть, и не из-за ноги, может, это предлог, может, и характер действительно. Я же не ангел, девочки, я тоже ворчу, мы сегодня с мальчишками ругались, говорю, не уважаете, не любите мамку, вам, говорю, надо это, турецкую кадын, чтобы с вами. Я говорю, вас нужно на неделю к Бабаане отправить на воспитание, на воспитательный курс, чтобы она с вами провела. Ну, увидите, как родину любить, как мой отец говорит. Там, говорит, вас научат родину любить. Ой, говорю, вас там научат. У мальчишей нету сравнения просто. Просто нету сравнения. Но это все придет, девочки, это все придет. Мне же пришло, мне же тоже пришло. Конечно, тоже в детстве обижалась на своих родителей. Ну, вот если сейчас, вот, как бы, я же тоже сейчас сама мать, все-таки мои родители же рано женились, я же вам рассказывала. Рано очень женились. В 16 лет я уже у матери была. И вот, как бы
Я нянька была для своих этих. Они, как мой отец же всегда говорил, надо сначала, говорит, няньку родить, а потом ляльку. Вот у меня 3 ляльки. 3 ляльки я воспитывала. В общем, вот так вот. Ну, ладно. Ладно. Ладно, девочки, опять вам язык без костей говорила. Не знаю, интересно, нет. В общем, сейчас фотографию вставлю. Надеюсь, не забуду при монтировании. Всех вас обнимаю, всех благ. Плюшкин, короче, я. Плюшкин. Ну, у меня много недостатков. Много недостатков. Иногда, знаете, клоун, который веселит в цирке народ, это не значит, что он по жизни такой веселый. Вот и я такая же, девочки. Я точно такая же. Позитивная, позитивная. А в душе что у меня там творится? Творится, девочки. Да, я думаю, у каждой. У каждой тоже. У каждой. Бывает такое. Может, погода сегодня пасмурная. Может, погода на меня влияет. Не знаю. Не знаю, девочки. Что-то сегодня, в общем, вот такое настроение. Всех вас обнимаю. Всем вам салютую. Спасибо вам, ребят, за душевность вашу, за активность, за лайки, за позитив ваш, ребят. Я тоже буду позитивной. Я всегда на позитиве, вы же меня знаете. Куда же без позитива? С позитивом все, везде прорвемся. Да, девочки? Живая передача. Вот первый этаж. Ого, как сделали, ничего себе. Ого. Вот это да. Ой, так они все тут скупили. А еще при нас это все скупили. Это так они ремонт сделали. Обалдеть. Вот это да. Наверное, место не найдем, да, это место. Вот прямо это перед наш подъезд. Да, да. Вот это наш подъезд получится? Да, да. Давай, вот. Ну чё? Сейчас не знаю, да. Оттуда какой? Сейчас лестница должен быть. Та же лестница наша, да? Лестница напротив. Да, да, вот, вот. О, живая передача. Наверное, уже продал. Да, да, да. О, здесь стоянку сделали, а водоканал же здесь был. А мусорка-то есть хоть? А, мусорка куда же без... Нету мусорки. Или есть? Гараж все там снесли. О, как разостроились-то там все. Ну все. Все понятно. А, вот видишь, закрыли там немножечко. А лавочек-то нету, наверное, да? Наша лавочка-то стоит, нет? Интересно. Ну, что-то там делили, лавочка нет. Нету лавочки. Ну, дорога такая же. Ох. Да. Да. Айдыну сейчас покажу. Айдын-то помнит. Октай-то не помнит, Айдын-то помнит. А Бек-то есть ресторан? Через дорогу есть, да. А дорога такая же, я смотрю. Я рычаг вот. Да, такая же дорога. Ладно, любименька, я все поняла. Давай, пока. Давай пока. А вот же, девочки, начало семейной ячейки-то. Ну, такой же цвет, как и сейчас, почти. Не изменился. А вот же, девочки, мы были на свадьбе-то. На свадьбе-то вот.
Вот про это платье он говорил. Вот же я. Про волосы, да про платье. О, веселушка. Веселушка. Девчушка-веселушка. Вот здесь вот, девочки, вот. Вот в этом плейлисте. Вот это моя молодость. Фотографии. Домохозяйка Татьяна Стамбулова. И вот здесь много чего есть. Пожалуйста, можете посмотреть, кому интересно. О, здесь много чего в плейлисте, видите? Ахмед Бей, первое мое видео. Это 2018 год, по-моему. Все, девочки, вот. Вот 24 декабря 2019 года. Пожалуйста. Это я видео загружала. А это год какой? Даже не знаю, девочки, какой-то год. Но это еще Октай не родился. 2022 вот так. 2002 вот так. Вот 2002, 2001. Октай еще у нас не родился. Еще даже не было в планах Октая. 2001, 2002 фотография. А это сотрудница в фирме. У мужа работала девочка молодая. Тоже замуж вышла. Уехала куда-то. Это в Ташкенте вот на свадьбе.